Меня зовут Кеша. Забавно, что имя у меня всегда вызывало улыбку у других. Мол, Кеша значит будет вечно учиться. Я никогда не смеялся. Не потому что злой. Просто мне казалось, что это имя слишком тесно срослось со мной. Будто я не сам его ношу, а оно носит меня как старый плащ, прилипший к телу, коже, костям. Я живу в общежитии. Обычная серая коробка на окраине города. Коридоры длинные, где лампы постоянно мигают, словно моргают сонные глаза. Комнаты маленькие, железная кровать, стол, шкаф и одно окно, которое выходит в никуда. Я серьезно, если выглянуть ночью, там только чернота, будто город заканчивается прямо у моего окна. Иногда, если долго вглядываться, можно увидеть в темноте белое лицо, но оно всегда исчезает, когда начинаешь моргать. Я думал, это просто галлюцинации, недосып, стресс, но с некоторых пор я перестал быть в этом уверен. Все началось с первого стука, той ночью. Я уже почти заснул, когда услышал стук. Тук, будто кто-то ногтем провел по двери. Тихо, но так, что сердце сразу в горле. Предал значение. Соседи любят шутить. Бегают по ночам. Но прошло минуты 5. И снова стук. Тук, чуть громче. И снова тишина. Я лежал, не двигаясь. Слышал. И тут в голове будто чужой голос прошептал: «Не открывай никогда». На третий: «Не открывай». Я вздрогнул, сел на кровать, никого в комнате не было. Но я чувствовал, что кто-то стоит прямо за дверью. Я даже слышал его дыхание, длинное, сиплое, влажное. Я подошел к двери. Рука сама тянулась к ручке. Внутри все кричало: «Открой, узнай, кто там». Но в голове пульсировала мысль: «Не смей». Я отступил, лег обратно и до самого утра не смыкал глаз. На следующий день все казалось обычным. Соседи смеялись, хлопали дверями, кто-то орал. Песни, музыка орала. Но у меня в голове засела эта фраза «не открывай». Она звучала будто чужим голосом. Но в то же время я пытался отвлечься: учеба, книги, телефон. Но каждый раз, когда взгляд случайно падал на дверь, мне становилось дурно. А ночью снова стук. Я решил записывать все в тетрадку, чтобы понять, схожу я с ума или это реально. Вот первая запись. Дверь снова стучала. Сначала один раз, потом второй. Я ждал третий, но его не было. В голове звенит, будто меня проверяют, будто кто-то ждет, когда я забудусь и потянусь к замку. Но я держусь, я не открываю. И вот что странно. С каждым днем я начал чувствовать, что сама комната меняется. Как будто стены стали ближе, окна темнее. Даже запах в воздухе изменился. Теперь пахло сыростью и железом, как в подвале. И еще отражение в зеркале. Оно все чаще оставалось, а я моргал и видел, что отражение еще не моргнуло. Улыбалось, а оно продолжало смотреть серьезно. Иногда я замечал, что оно открывает рот, хотя я молчу, и шепчет то же самое: «Не открывай». На третий стук. Я не знаю, сколько это продлилось, но я чувствовал, что скоро случится третий. А если я сорвусь, если рука дернется? Прошло несколько дней. Я начал верить, что все показалось. Жизнь снова стала. Насколько может быть спокойной в этой серой коробке жить? Я ходил на пары, ел макароны в столовой, даже смеялся с соседями. Те самые длинные ночи с стуками. Я старательно загнал в угол памяти. Я сам себе говорил: ну да, я перегорел, устал. Показалось, тебе просто нужен отдых, учиться и спать спокойно. И все пройдет. И я действительно спал иногда даже крепко, без снов.
Комната больше не казалась такой душной, зеркало стояло тихо. Отражение вело себя правильно, даже окна. Я как будто привык к этой черноте за стеклом. Она стала частью интерьера. Я почти поверил, что опасность миновала почти. Но однажды ночью мне приснилось, что я стою в коридоре, длинный, бесконечный, страшный коридор. Лампочки мигают, двери, десятки дверей, сотни, все одинаковые, с облупленной краской и ржавыми ручками. Я иду и слышу шепот за каждой дверью, но они сливаются в одну. Не открывай, не открывай, не открывай. Я хотел проснуться, но ноги несли дальше. В конце коридора только одна дверь. Моя. Я подошел, прислушался. Тишина. Я уже почти коснулся ручки. И тут проснулся, весь в холодном поту. На следующий день снова все было спокойно, но внутри появилось странное чувство, будто кто-то меня ведет, подталкивает к чему-то. Я пытался жить как раньше, но в голове все чаще слышал эхом свой сон. Вечером, когда я сел за стол, заметил, что тетрадь сама собой открылась. На той странице, где я писал с первым стуке, я ведь точно закрыл ее, но там лежала новая страничка, которую я не писал. Второй стук, и в ту же ночь он раздался. Я уже дремал, когда я вздрогнул, открыл глаза, прислушался. Минута тянулась вязко, как мед, и снова тук, второй. Этот звук был другим, более уверенным, более громким. В нем не было игры, в нем не было ожидания. Я замер, стараясь не дышать, но вдруг заметил зеркало. Напротив, в отражении я лежал, как и сейчас. Но отражение мое, оно улыбалось, а потом поднялось с кровати и пошло к двери. Я вцепился руками в простынь. Мое отражение коснулось ручки. Я закрыл глаза, чтобы не видеть. И тут шепот прямо в ухо. Хоть в комнате никого не было. Оно ждет. Ты должен выбрать. Но не сейчас. На третий решишь. Я задохнулся, будто в легкие залили воду. Но когда открыл глаза, отражение снова лежало на месте. Спокойно, неподвижно. А в коридоре стояла гробовая тишина. С тех пор я жду с третий стук и боюсь, что ждать осталось недолго. На третий день я заметил странность. Может, я просто слишком много думаю, но стены моей комнаты будто изменились. Раньше они были серые, облезлые, с пятнами влаги в углу, но теперь иногда ловил себя на том, что они дышат. Не буквально, конечно, просто свет от лампочки ложится так, будто тени колышаются, как грудная клетка при вдохе. Я сидел за столом, пытался учить лекции, но не мог сосредоточиться. Все время слышал шум улицы, не голоса соседей, а именно тишину. В этой тишине было что-то живое. Днем я все еще держался за нормальностью. Смех, шум, толкание в коридорах, даже спорил с соседями из другой комнаты. Кто из нас хуже готовит макароны? Я пытался уговорить себя, все хорошо, все обычно. Но стоило наступить ночь, комната менялась. Окно превращались в черный квадрат. В нем не отражался свет фонарей, хотя фонари были. Я сам видел их вчера внутри черного окна, будто плавало что-то белое, смазанное. Я всегда думал, это игра света. Но чем дальше смотрел, тем сильнее становилось ощущение, что это лицо. Все же я начал привыкать к этому состоянию. Человек может привыкнуть абсолютно ко всему, любым условиям, как будто оно стало частью моей жизни. Ты идешь на пары, сидишь в библиотеке, ешь в столовой, а где-то на краю сознания всегда черное окно, дышащие стены и тишина, которая ждет. Записал в тетрадь, оно рядом, но пока молчит. В ту ночь я впервые услышал шаги. Я лежал с закрытыми глазами. Сначала показалось,
то, что вдруг это соседи в коридоре ходят. Но звук был другой, тяжелый, медленный, будто человек босиком идет по мокрому полу. Шаги остановились прямо у моей двери. Я замер, сердце громыхнуло так громко, что я боялся, оно услышит. Шаги остановились прямо у моей двери. Я замер, сердце грохотало так громко, что я боялся, они услышат стук моего сердца. Тишина, пауза. И вдруг легонький удар, почти касание. Тук. Я открыл глаза. В комнате было пусто. Но я знал, это еще не только начало. Я долго смотрел на дверь. Но не потому что хотел, просто не мог отвести свой взгляд. Оно стояло там, как всегда. Оплубленная краска, ржавые ручки, тусклый глазок. Но после этого стука мне казалось, что за ней кто-то есть. Стоит, смотрит и ждет, пока я открою. Я сказал себе: успокойся. Это соседи, наверное, пошутили. Но сердце не слышало. Оно било в грудь так, будто хотело выскочить наружу. Я сел на кровать, взял телефон, открыл мессенджер, хотел написать соседу: «Ты у двери был?» Но руки дрожали так сильно, что буквы прыгали. Я бросил телефон и сел, глядя на зеркало у стены. В отражении я выглядел странно, слишком бледным, слишком уставшим. И глаза у отражения смотрели не туда, куда я смотрел, на зеркало. Оно будто смотрело на дверь. Прошла минута, может, две, и снова стук. Чуть громче, чуть уверенней. Я вздрогнул, и в голове не голос даже, а будто чужие мысли, не очень четкая. Я замер. Чужая мысль шевельнулась во мне так ясно, что я не понял, это я думаю или кто-то вложил в это меня. Поднялся и подошел к двери, медленно, словно против воли. Положил руку на ручку металла. Был холодный, почти ледяной. И в этот момент зеркало дрогнулось. Я увидел, как мое отражение пошло за мной. Только оно двигалось быстрее. Оно уже стояло у двери, пока я еще тянул руку. И улыбалось. Я отдернул руку, ударился спиной о шкаф, сел на пол, смотрел, как в зеркале не я, держат ручку. Но в реальности дверь оставалась закрытой. И тут тишина. Ни шагу, ни шороха, только мое дыхание, сбивчивое и хриплое. Я не открыл. В тетради я написал сразу: «Не дождетесь утра». Первый был. Он ждал, он смотрел. Но я не открыл. Почему зеркало улыбается? На следующее утро все выглядело как обычно. Дверь такая же, зеркало тоже. Никто не говорил о ночных шумах. Соседи хотели обсуждать конкретное. Все нормально, только внутри меня. Не потому что, я знаю, это был стук. Первый стук. После первой ночи я пытался жить, как обычно. Я убеждал себя, что это все глупости. Нервы, усталость, стресс. В общежитии всегда шумит и стучит. А мне просто показалось, будто это было что-то особенное. Я даже смеялся вместе с соседями, ходил на пары, ел вонючие макароны в столовой. Но внутри все равно оставалось чувство, будто я уже стою на рельсах и поезд мчится прямо на меня. И остановить его невозможно. Вечером я снова смотрел на дверь, и она выглядела так же, как всегда. Но теперь это было не просто дверь и железо. Теперь это была граница. И я знал, за ней кто-то есть. Я пытался уснуть, но не мог. Лежал с закрытыми глазами, считал дыхание и вдруг услышал шаги. Тяжелые, медленные, как в первый раз. Они приближались все ближе и останавливались прямо у моей двери. Тишина и тук-тук. Я сразу открыл глаза, но тут же второй удар. Тук. Более уверенный, более громкий, но не как в первый раз. Теперь он знал, что я слышу. Я замер в комнате, было темно. Только тусклый свет от уличного фонаря прибавлялся через черное окно. Я не видел ничего.
пока не посмотрел в зеркало. В отражении я лежал точно так же, только глаза у меня были там открыты. Я смотрел на себя, отражение на дверь, и губы в зеркале шевелились. Я не слышал слов, но читал по губам: «Открой». Я хотел закричать, но не смог. Горло сжималось, и тут чужой шепот прямо у уха, будто кто-то стоял за моей спиной, хотя я был один. Не сейчас, на третий. Я рывком вскочил с кровати, включил свет. Все исчезло, отражение было обычным. Дверь стояла закрытая, но я знал, это был второй стук. Продолжение следует.